Мой доклад будет об использовании реал-тайм поиска на больших объемах данных для ускорения данного процесса. А также он будет интересен всем, кто хочет попробовать себя в этой отрасли, а также кто имеет большой опыт в этом. Мы рассмотрим несколько особенностей использования Elastic архитектуры, а также новых подходов к Big Data Step технологий. В своем докладе я покажу реализацию Elastic Search архитектуры, а также программный код, в котором расскажу, как это применяется, как это конфи настраивать и использовать в готовых решениях, либо как построить новое решение. Также я поведу реал-тайм демо по использованию всех компонентов Elastic Stack и расскажу, в чем преимущество между данным подходом и сравню их с различными конкурентами. Elastic состоит из нескольких ключевых технологий, таких как Elasticsearch, это реал-тайм движок поиска. Kibana – это система визуализации данных, Logstash – это система логирования, и пар... логирования, парсинга и передачи данных, а также нескольких модулей по защите информации, такие как Elastic Secure и Elastic Shield.